Приветствую, дорогие друзья! Сегодня опять у нас Лада Калина. Ремонтируем подвеску. Поставили зимнюю резину, зима у нас началась. В общем, в чем вопрос? У Лады Калины, как у многих отечественных автомобилей, вот в этих местах, где ставятся гайки крепления опорного подшипника, трескаются стаканы. Вот здесь видно то, что стакан целый, но он уже начал, вот у него краска уже лопнула. Вот, и чтобы этого не было, чтобы этого избежать, ставят проставки. Проставки выглядят примерно вот так вот. Они разного формата бывают. Бывает отдельно, бывают с тягой ставятся, соединяясь между собой сверху. Бывают другой формы, круглой формы бывают. Ну, я вот взял себе такие и поставил. Когда я поставил эти проставки, чтобы сохранить стаканы в целостности и сохранности, появился какой-то характерный стук. Непонятно откуда он. Всю подвеску перебрал, все абсолютно в норме. Стойки новые, шаровые, новые наконечники, новые. В принципе, звуку ниоткуда не появится. Но этот звук при больших глубоких ямах, когда потихоньку проезжаешь, искали долго, не могли найти всеми специалистами. Абсолютно все было исправно, абсолютно все было в порядке, все шаровые были на месте, стойки стабилизаторов на месте, наконечники рулевые на месте, ромашки, все как положено. Но стук все равно был, даже этот своеобразный не стук, а скрежет твердого металла об корпус автомобиля. 3 раза я снимал полностью подвеску, и вот на 3-й раз я нашел, в чем причина. А причина простая. Когда автомобиль собрали, соответственно, опорник уже стоял на месте прикрученный. Вот. И после этого автомобиль замовили, обработали антикоррозийным слоем. Этот антикоррозийный слой, он 1,5 мм. Вот. И, соответственно, у нас просто проставка не прижималась до конца к стакану. И на больших кочках, на больших ямах она просто играла. Появлялся такой своеобразный стук со скрежетом. Если быть поточнее, вот как это все дело выглядит. Вот мы видим треугольник в виде ржавчины. Это вот как раз таки сам опорник у нас. А все остальное вокруг черного цвета, это все мовиль. Как раз проставка упиралась в мовиль. Оставался зазор 1,5 мм. И из-за этого у нас появлялся стук в автомобиле. Кстати, вчера я заменил. Убрал эти проставки. Без проставок все намного лучше. Сейчас вот их поставлю и потом проверю, как будет машина себя вести. Все гениально и просто. Поэтому, если будете ставить проставки, посмотрите, нет ли у вас там такой же ерунды, будет крайне неприятно. Вот. На этом